Все, съемочка пошла. Давай. Ну, короче, пытаемся дубль 2. Вот мы как раз уже с затяжного выходим. Из затяжного выходим и нажимаем педальку в пол. Блядство блядское. Блядство блядское. Похую, да, то, что человек горит, похую ебашит. И она все тушит, 150 тушит. Ну, если с чеком, конечно, она по-любому гасит. Все, направо уходим. Короче, нихуя. Ни хуюшки, ни хуя. Работает машина. Похую, что горит чек, похую, что стучит поршень. Это Subaru. 2 недели стучит. Пиздов мы ей сейчас дали. 3-й шатун. Похуй. Да, конечно, глушит, тушит. Это компьютер уже ее сам тушит. Мы думали, что мы сейчас на эвакуаторе поедем. Трасу. Ну нет, до дома сами доедем. Сейчас потом нахуй. Все нахуй, хоро. Да пизделись. Не знаю, что им надо, что надо, блядь. Нормально все.